Вітаю! Це проект Хто так будує. Я ведучий Віталій Гарнов, а це архітектор Аркадій Шупляков. Вітаю! Сьогодні з ним поговоримо про реконструкцію Іванівського мосту. Пояснимо, що тут зміниться, скільки це коштуватиме, та головне, чому прекрасна ідея може перетворитися в Довгобут. Поїхали! Іванівський шляхопровід одна з ключових транспортних розв'язок Одеси. Міст був побудований в 1968-му, тобто 53 роки. Тому довжина 355 метрів. Ширина, 18, з яких 14,6 припадає на проїжджу частину. На початку 2021-го Іванівський офіційно визнали аварійним. Ним заборонили рух вантажівок, а для легковиків залишили лише дві смуги руху за попередніми розрахунками експертів. Його реконструкція коштуватиме більше мільярда гривень. Головний аргумент реконструкції це те, що міст в сьогоднішньому вигляді вже віджив своє. Можете пояснити простими словами, що з ним не так Мост в аварійному стані. То есть в этом плане он действительно отжил свое, он уже не способен нести нагрузку там от тех же грузовиков, то есть он на грани обрушения. То есть есть заключение экспертов, я ему доверяю. Его конструкции э, проседают, то есть потому что его не обслуживали, проседают они из-за того, что арматура в нем в некоторых местах уже открытая, то есть бетон подкалывался, потрескался, то есть есть множество трещин в несущих конструкциях. Вода, влага, все эти вещи они продолжают его разрушать. Под ним же находятся автостоянки, и этим автостоянкам сначала рекомендовали закрыться не стоять под мостом, а потом уже в принудительном характере им сказали, что они должны покинуть пространство под мостом. На мосту не проводили капитальный ремонт, какое-то его обслуживание, хотя такие конструкции необходимо, насколько я знаю, обслуживать раз в 10-15 лет. Этого не происходило, насколько я знаю, современно еще Советского Союза. То есть вот за время независимости Украины 30 лет его никак не поддерживали его состояние. Існує така думка, що Іванівський міст достатньо було просто відремонтувати. Для чого саме зараз потрібно розширювати його, подовжувати Во-первых, є ряд чиновников, которые любят масштабные проекты, то есть вот им прямо нравится делать что-то масштабное, большое, то есть им не интересно просто что ну, какими-то мелочами заниматься, вот просто взять и перестроить. То есть второе это то, что говорят проектировщики, которые разрабатывали его, что в таком виде, как он сейчас построен, по действующему нормативному законодательству Украины невозможно уже спроектировать мост. То есть он был вот построен там, полвека назад. Так, буря одні нормативні вимоги к путі проводам, час другі. І от час в такому вигляді он не проходить норми, то експертиза не пропустила. Давайте подивимось візуалізацію проекту. Ось він в мене на планшеті, і одразу хочу вас запитати, чому ряд архітекторів та урбаністів вважають, що тут не все добре. на данных визуализациях мы видим, что все отдано на водку по автомобилям. То есть существующая развязка расширяется, удлиняется, появляются съезды, он удлиняется в сторону аэропорта и залазится в зеленую зону селекционного института. То есть людей еще больше поджимают к ограждениям, то есть к краям возможных участков. Это скорее проект родом из Америки начала 20 века. Когда у них тоже был вот этот автомобильный бум, все думали, что автомобили это будущее, и все делалось для них. И потом э, они настроили множество развязок, там очень красивых в, сверху. И потом э, 70-х, 80-х, и вот сейчас они понимают, что это путь в никуда. И там в том же Бостоне, допустим, у них была целая программа по разбору всех этих путепроводов, что они настроили. А мы сейчас, получается, проходим их путь заново, хотя мы, как страна условно третьего мира, могли бы смотреть на опыт тех, тех стран, которые более развиты и не повторять их ошибок. Для кого вообще этот проект делался? Для жителей города или для жителей области? То есть жителям области им будет действительно будет комфортно, они будут ехать с две полосы, заезжать на мост, у них будет становиться три полосы, то есть и действительно а жителям города там выезд житомирский тоже им надо будет делать петлю вокруг по кругу, то есть это дискомфорт для автомобилистов. Я бы альтернативную визуализацию от активистов, архитекторов, урбанистов пояснить, э, в чем у там разница. От города нам предложили сделать мост, то есть над железными путями. Остаться э, а архитекторов э, предложила идею, что это могло бы быть туннелем под э, железнодорожными путями. И, и в чем глобальное отличие? То, что когда мы пускаем э, транспорт под землю, во-первых, не будет такой шумовой нагрузки на близлежащие дома, потому что машины, которые едут сверху, весь шум распространяется вниз. Когда машины загоняются под туннель, шум упирается в подкорные стенки, и он как бы внутри туннеля и остается. То есть это первое. Второе, то, что мы не организуем это депрессивное пространство под мостом, я так называемое. То есть, потому что под мостом действительно пространства всегда обречены на то, чтобы быть депрессивными. Цель вот этой концепции, которую они показали, была продемонстрировать, что такие глобальные проекты, перед тем, как их заказывать в какой-то отдельно взятой организации, нужно проводить конкурсы э, конкурс идей. За попередніми розрахунками експертів, реконструкція мосту може обійтися в 1,3 мільярди. Колосальна сума. Це багато, мало є з чим порівнювати. В Києві зараз вроді закінчується будівництво шулярського потіпровода. Там е ціна вже досягає 2 мільярдів гривень. Тобто сано в принципі сравнімо по розмірам, по масштабу того, що буде планувати строїти у нас. Стоит э, обратить внимание, что начальная цена, которую они заявляли, была 600 миллионов в процессе проектирования. Потом, когда начали строить, цена возросла до э, полутора миллиардов, и сейчас она уже составляет два. То есть цена увеличилась, по сути, почти в три раза. У нас может выйти то же самое? Учитывая, что Киев и Одесса находятся в одной стране, я думаю, что это вполне ожидаемый исход, то, что цена возрастет. Тут главный вопрос должен быть, мы потратим 1,3 миллиарда, и что мы получим? Какой результат для города? Одна развязка э, на масштабе всего города – это ничего. То есть все равно все, кто очень классно проедут по этой развязке быстро, они упрутся в перекресток Мельницкой Стуса, потом Мельницкая Балковская и так далее. И все эти перекрестки вот так вот по 2 миллиарда на каждую у города просто нету денег. На сьогодні бюджет Одеси близько 10 мільярдів, звідки Одеса візьме гроші, коли їх зараз немає на мост? Рішення, яка зараз мерії, це та в програму большая стройка президента України, щоб все це строительство фінансувалося з государственного бюджету. Які будуть наслідки для а, руху транспорту тут, коли почнуться реальні роботи? Даже зараз ті вулиці, які продовжуються в качестві об'їзду, то це через Щорса, через Рихтера на Спартаковскую, в обратную сторону, это через объездную дорогу, ту, которую строили, потом через Корнюшина. То есть они даже сейчас уже насыщены автотранспортом, даже без жителей данного района, которые ездят сейчас по Ивановскому мосту. Когда они в тот трафик вклинятся, то, естественно, это Будет еще удлинение, простаивание людей в заторах. Это стройка там на 3-4 года точно, наверное, затянется, и движения в этом направлении не будет. То есть э, каких-то прям объездных путей невозможно придумать, потому что это все нужно построить, чтобы это... Единственное, что будет строиться, это Авидеопольская дура, так называемая, это соединение а путепровода, который следующий после Ивановского идет, с улицей Житомирской. То есть это будет один из вариантов объезда э, к седьмому километру. Давайте підбивати підсумки програми. Пане Аркадію, по 10-бальній шкалі скільки поставити проєкту майбутньої реконструкції Іванівського. Ну, десь, мабуть, 4-5, тобто, так удовлетворення ближче. і проект, як поміщено, це не тільки вот, конечний продукт, це сам процес. І от сам процес, який відбувається, він дуже неправильний з точки зрения комунікації. То потому що по суті где-то в кабінетах там этот проект заказали. Це завдання людям не показали. то тобто, що что буду проектировщикам. Проектировщики це спроектировали, І потом просто як постфактум людям показують. Ось так буде. Ось такі підсумки. Я нагадаю нашим глядачам. Ми сьогодні говорили про проєкт на мільярд. Реконструкція Іванівського мосту. з нами був архітектор Аркадій Шупляков. Дякую. Я ведучий Віталій Гарнов. Це проєкт Хто так будує. До побачення на першому міському.